Уличный газовый камин Baloo Flame предназначен для обогрева открытых беседок, веранд и зон досуга. Это источник мягкого тепла и красивого света от живого пламени. Газовый камин мгновенно создает оптимальную температуру на площади до 25 квадратных метров, обеспечивая комфортное пребывание на открытом воздухе. Газовый камин Baloo Flame – это уникальная разработка Ижевского завода тепловой техники совместно с Институтом механики имени Калашникова. Корпус выполнен из высококачественной нержавеющей стали толщиной 1,5 мм, а боковые съемные панели имеют полимерное покрытие для максимальной защиты от коррозии. Термостойкая японская колба из боросиликатного стекла, внутри которой сгорает топливная смесь, имеет повышенные характеристики теплоотдачи и стойкость к перепадам температур при атмосферных осадках. На протяжении всего срока использования камина колба остается прозрачной. Защитная решетка из нержавеющей стали даже после долгой непрерывной работы не нагревается и сохраняет первоначальный вид. 3 колеса, 2 с фиксаторами и 1 поворотное, позволяют легко перемещать прибор без наклона корпуса. Уникальная конструкция дожигателя обеспечивает полное сгорание топливной смеси. Защитный козырек отражает тепловые лучи и равномерно рассеивает их вокруг прибора. Сохраняя эстетику обычных обогревателей пирамид, газовый камин Baloo Flame по сравнению с ними имеет увеличенную плотность теплового потока и обеспечивает более эффективный обогрев. А в отличие от газовых обогревателей типа грибок, Baloo Flame дает мягкое тепло, не перегревая голову или спину сидящего человека, равномерно и комфортно обогревая пространство. Для удобства возможна комплектация столиком из нержавеющей стали или полимерного покрытия, магнитными поверхностями, защитным чехлом. Уличный газовый камин очень прост в управлении. Для его работы используется газовый баллон объемом до 27 литров, который обеспечивает до 40 часов непрерывной работы. Для включения камина необходимо убедиться в его устойчивости. Открываем лицевую панель прибора, затем подсоединяем газовый баллон и открываем вентиль. Помещаем баллон внутрь прибора и пристегиваем страховочный хомут, который фиксирует баллон при перемещении газового камина. Для розжига камина нажимаем и поворачиваем ручку управления в положение старт. Одновременно нажимаем кнопку зажигания. Удерживаем ручку управления в нажатом положении до появления пламени. Затем плавно регулируем его высоту. Теперь все готово для отдыха и приятного общения. С уличным газовым камином Baloo Flame хороший вечер должен заканчиваться поздно.